зависит только от нее. Значит, сейчас уже на основании решения Печерского районного суда она была задержана, с ней выполняются необходимые следственные действия. А После того, как они... Ну потому что следователь обратился с поданием в суд, поскольку Юлия Владимировна неоднократно срывала следственные действия. Об этом много раз Генеральная прокуратура уведомляла и прессу, и информировала общественность. А прокуратуре неизвестно, что это? Она известно. Поверьте мне. Поэтому еще раз говорю, что Илья Владимировна сейчас не ней будут проведены необходимые следственные действия, после чего, соответственно, я думаю, что вполне возможно, что она уйдет домой. После этого команда, поступившая сверху. Да? Я не знаю, о каких командах а вы чекай, говорите. Вы без и да. А решение отсюда не как было? Да? Решение Печерского суда про э, затримание и доставление в суд Педварда. Сьогодні її буде доставляти до суду, так? Суд призначить дату та час розгляду, але я ж кажу, що якщо Юлія Володимирівна виконає всі необхідні тичі, дії, від яких вона ухилялась, все буде добре, вона піде.